Так, мне интересно, почему она вот так сюда? Так, ясно. Почему у меня 2? Ну, в общем, вы на канале Бебра Бебровна, и сегодня мы будем играть в Murder Mystery. Вот, довольно-таки фейковый мардер, и тут можно почти что угодно. Да, я могу даже повращать. Давайте повращаем, мне интересно. А что ты у меня спринты кидаешь? О, классно. Окей. Простите за посторонние звуки, потому что это мои руки, в принципе, потому что я играю на телефоне, мне ужасно неудобно играть. И так стараюсь, чтобы звуков посторонних не было, а тут еще вот это. Так, ну давайте играть в этот мардер. Думаю, что у меня... Так, наряды, какие-то наряды. Прикольно. Думаю, что из-за того, что мы Бебровны, мы ничего не будем... Как вот это вот? Как? Извините, как это не одеть? Ладно. Все ясненько. Ждем нового раунда. Ребят, в смысле предатель? Ладно. Я стала похожа, что мардером. Вот. Так, я если предатель, то кто я? Я мардер или я предатель? Просто тут люди уже убиты немножко. Ладно, ясно все с вами. Почему он у меня так лагает, я не знаю. Пожалуйста, не лагай. Да, девочка мега хорош. Ведь нас не прибьют с мардершей. Похоже, мардер есть такая роль, и еще предатель есть. Если честно, я сама в шоке. Да? Не перепутаю родной район. Даун. Окей. Окей, туда. Давайте дальше. Идем искать людейшек. Я думаю, что он мне прячет где-то здесь. Да, убита девочка, да? Да, убита. Я не думаю, конечно, что они тут... Ладно. Так, классно, как сюда, понятно. И у меня заплетается язык, потому что я не могу нормально говорить, когда я снимаю видео. И я так выгляжу, что я какой-то ботик, да? Туда, туда. Нашла. Победа. Ура. Ну, в принципе, мы поиграли 1-2 раунда, и на этом я буду заканчивать. Всем большое спасибо за просмотр, всем пока.